данном видео я никоим образом не хочу заменять Давидыча и прочих автообзорщиков, просто по многочисленным просьбам решил для вас снять и показать свою машину. Ценовая категория данного авто в Украине колеблется от 8 тысяч долларов, 500 тысяч рублей, 210 тысяч гривен, то есть от такой стоимости. Также, ребят, хочу уточнить тот факт, что мне 19 уже и все сбережения, собственно, они были заработаны лично мной и это именно машина, которую я хотел и в то же время мог себе позволить, поэтому комментарии типа, о, что за говно ты купил и так далее, ну, как-то, ну, сори. Приятного просмотра. Если ты Ванга, дружище, переходи на париматч. Ставки на спорт именно с этой букмекерской конторы. Бонус 2500 рублей на первый депозит. Ссылочка в описании. Здорово, ребята, с вами Руха и... Отвечаю, сейчас опять будет ехать. Здорово, ребята, с вами Руха, и сегодня я по многочисленным просьбам записываю обзор на свою новую машину. По техническим характеристикам машины здесь стоит... Ну что ж, в общем, так вот выглядит машина изнутри, кожаные сиденья, там все вот это такое. А, что я хотел, в принципе, рассказать, то что я за рулем в принципе, ну сколько, езжу где-то около двух месяцев, может быть, двух с половиной, ну максимум трех. Полностью уже привык и полностью кайфую от этого. Не знаю, как там другие, но в целом для меня вот езда это уже, я не знаю, ну неотъемлемая часть жизни, наверное, что ли, типа такого плана, то есть кайф получаю просто нереально, особенно когда понимаешь, что это твоя машина, которую ты сам купил и которую любишь, как я не знаю кого. Коробка автомат, до этого я ездил на механике полтора месяца, это был э, Peugeot, первая моя машина, которую я купил. Это было в марте, но теперь эту машину я отдал родителям, точнее, не отдал, просто, ну, ну да, отдал, можно и так сказать. Вот, теперь, получается, вот, приобрел себе вторую, и следующей, наверное, целью будет, я не знаю, после этой машины, скорее всего, будет какой-нибудь внедорожник, кроссовер, которыми хочу где-то через, ну, годика три, пока поезжу, пока на этой ласточке родной. В целом машина, как видите, идет плавно, мягко. Что самое интересное, это в принципе моя вторая машина, в которой я сидел. Ну то есть именно за рулем вот так вот сам. То есть первый раз в, за руль я сел вообще, получается, в марте этого года. Первый раз, когда купил э, Peugeot 406. Ну кто знает, кто такси смотрел э, фильм, те должны знать, что это за марка и какая это вообще вся машина. Ее можно затюнить, так как такси, но это не для наших дорог. Выглядит она примерно вот так вот. Я фото здесь прикреплю. Первый раз э, я вот сел за руль Марти и спустя месяц где-то я сдал на права. Два месяца прошло, я сдал на эти самые права, где они, я бы сейчас их показал, нет, не покажу. Сейчас бы бенз кончился. Сейчас ты за бензом сбегаешь. Вот сейчас вот газ в пол. То есть, ну машина едет. Беспроблемно практически Не только практически, а вообще беспроблемно Музыка здесь пока что не AUX То есть не через телефон Сейчас этим занимаюсь В багажнике этот самый AUX есть Это надо снимать вот эту всю э, панель Чтобы подключить здесь э, Ну, чтобы через телефон можно было слушать музыку Пока что здесь радио То есть, в принципе, музыка в этой машине присутствует и динамики вполне себе хорошие. Так, в принципе, ну что тут, бардачок, всякие вот эти, ну, прибамбасики, которые, э -э, в принципе, нужны в машине. Также тут подстаканники есть, ну и прочее нужное для машины, я думаю, такие окошки, не окошки, а заначки, можно так даже сказать. Подогрев сидений здесь есть, комплектация x и также тут, естественно, хотел сказать, автозагар. <laughs> Именно в этой комплектации есть люк, который можно открыть там, типа вот так вот боком, или же закрыть его и открыть полностью. Очень-очень круто. Также здесь автоподъемник у водительского сидения и на остальных собственно, ни хера не авто. Многие, наверное, вообще спросят, почему я захотел Хонду, почему именно Аккорд, почему там не Цивик там и так далее. То есть в этом плане. Не знаю, по мне, так эта машина выглядит спортивно, в первую очередь, ездит спортивно. И выглядит просто максимально агрессивно Мне э, во всех э, Хондах Аккордовских не новые. То есть э, в кузове до э, 2007 года От третьего именно этот кузов делался До 2007 э, В этом именно кузове То есть новые Хонда Аккорд Они не так меня возбуждают, что ли Как э, именно этот кузов Эта машина едет просто охеренно Самое главное, что я забыл пристегнуться. Это нормально. Я знаю, что сейчас в комментарии многие напишут, поэтому я пристегнусь. Нет, не пристегнусь. В общем, как видите, я проехал уже на этой машине именно. То есть после покупки покупал ее в Кривом Рогу. То есть оттуда сюда. И там, ну, грубо говоря, 180-200 километров. И впрочем... Э я проехал уже на этой ласточке 780 километров. Почти тысячи километров я уже накатал. То есть, ну, и в принципе пока что без проблем. А что я сделал, это только я, получается, залил масло новое, поменял, получается, тормозные колодки, поменял пару фильтров и, собственно, в принципе, все. Эта машина, ну, при покупке, когда я покупал у мужика, то есть ну, он говорил, что машина с пробегом, конечно же, есть какие-то недочеты. То есть, ну, с таким пробегом из собственно такого года машины без там каких-то мелких недочетов ну, не может быть по сути то есть какие-то вот например руль да он немного потертый поэтому я сюда ну в ближайшее время куплю себе какую-нибудь ну обшивку чтобы э, смотрелось ну как-то посимпатичнее что ли в принципе как э, для многим известно ну я, я не сильно разбираюсь в машинах то есть ну я не, не, не дикий фан это я думаю придется времени мне только 18 окей через там несколько дней мне будет 19 18 сентября кстати э -э ни разу не останавливали, ну, не останавливала милиция до сих пор. Тут фу, типа, но типа такого еще не было. То есть ни, ни, ни за нарушение, ни за просто какой-нибудь проверкой, а вообще просто тупо ни разу еще не останавливали. Тысячу вот километров проехал, плюс к тому, до этого я ездил еще где-то около, наверное, полутора тысяч проехал километров на Peugeot. И как бы ни разу не останавливал полицию. Бензин такой себе. Я заправляюсь только на Оковской заправке, потому что у меня тут скидонов дохера. Из-за того, что отец мой дальнобойщик, поэтому у меня очень много скидосов здесь. Пойду-ка я заправлюсь. колонка 15 литров. 343 гривны. Прикол. Приезжайте еще тратить свои деньги на бензин. Я не знаю, кстати, ну, стоит ли на эту машину ставить газовую установку. Это экономичнее в два раза сейчас на данный момент. То есть, если бензин за литр стоит, ну, где-то, ну, грубо говоря, 24 гривны, 95 евро, которыми я заправляюсь, а газ стоит, ну, порядка 12 гривен литр. Ну, как бы не хочется портить машину, из-за этого газа, ну, блин, как-то я, я езжу чуть ли не каждый день, поэтому ну, вот пишите, кстати, в комментарии, стоит ли на... Эту хонду ставить в газовую установку и к тому еще, если вы хотите, чтобы я, ну, буквально через пару месяцев, потому что я буду с ней кое-что делать, я очень сильно хочу покрыть ее матом, матовой пленкой, то есть черной матовой пленкой такой. И именно вот по этому поводу могу записать второй видос с моей хондой. То есть, если вы хотите, обязательно ставьте лайк. Чем больше лайков тем скорее я буду покрывать матом и выпущу второй видос по, собственно, машине. И вообще, если вам нравятся такие подобные видосики, буду делать, может быть, в ложике там, ну, понимаете, да? Пока мы, как бы, едем, едем в В общем, как вы понимаете, все это снимал я не один, поэтому спасибо огромное Саше, ссылочка на его канал будет в описании. Он просто потрясающе снимает, и, ну, шарите, да, квадрокоптер, вот эти все, это для него, это просто, это же, это же гений. Поэтому переходите по ссылочке в описании и лайкайте, подписывайтесь, там все вот. дела. Очень дорого у нее, если не покупать. Вот ты понятно же вырежу. Итак, пишем разгон до 100. Включаем D3, поехали. Раз, два, три. Чек, который вот слева горит, это лямбда зонда был нарушен немножко. Я его уже починил, так что все нормально. Так как, собственно, клиренс у этой машины очень низкий, ездить по там по бордюрам и вообще там по каким-то супер огромным ямам вообще не стоит наверное то есть ну вообще я бы сказал что эта машина совсем для наших дорог но блин она даже охеренная ну, блин я не знаю какие еще можно какие-то там примеры привести или тому подобное то есть ну понятно что на каком-то внедорожнике это все дело